Одразу три представницы Брэшины выступят сегодня на национальном отборочном туре детячего Юрабачения. Ангелина Пипер, Юлия Левина и Ганна Ермакович. У прямой эфиры на концерт будут транслировать каналы «Беларусь-1» и «Беларусь-24». Имя белорусского проставника на европейском конкурсе вызначить голосы жюри и «Шоу». На передо важного выступления корреспонденты новин сустрелись с брэшскими конкурсантками. По другим номерам Брестскую в область на конкурсе проставить Ганна Ермакович. Композиция «Мама, это я» – песня уластного сочинения. Слово и музыку Ганна пишет уже давно. А только все вывести у свет выники своей працы. Дякуючи заняткам в узорной эстрадной студии «Тарарам», Ганна с удовольствием принимает у в городских концертах и уже стала переможцей таких конкурсов, как «Супермикрофон», «Мы разом», «Твоя хвилина славы». Пипер – еще одна финалистка национального отбора. За плечима девчонки у и перемоги у многих республиканских и международных песенных конкурсах. У финале песня для Евробачения Ангелина уже другий раз. У минулом годе под час национального отбора телеглядачи вызначили девчонку джаз Ангелину Пипер на первое место. Однако Беларусь на международной сцене проставил меньшанин Илья Волков. В прошлом году у меня песня была более такая зажигательная, игривая. Мы танцуем джаз. Как бы мы веселились с друзьями в этом номере, но в этой песне она такая модная, с дабстепом, а совсем другая песня. Я хочу сказать, что людям в этой песне, что если делать какое-то дело, то делать вместе, обязательно на высшем уровне, ну, чтобы все получалось. Все лето Ангелина поменяла на керунок и выканная композицию высшей за усих, якую написала сама. Очень важно в артисте, чтобы он был не в одном направлении, а был в разных. Также у меня есть хобби заплетать, ну, как бы волосы. И также и в пении. Если пробовать только в одном направлении, то дальше ты не сильно продвинешься. А если петь разными голосами и разных направлениях, то это, конечно, будет в лучшую сторону. самая малодшая збрашчана к 11гадова Юлія Левіна выступіць на галаконнцэрце пад першым нумарам Яе песня журавы адна з трох, якія будуць выкананы на беларускай мове Чау да вырашальнага выступлення зусім мала хваляванне нарастае І хоць нумар даўно падрыхтаваны кожную хвіліну Юля выкарыстоўвае на тое, каб давесці яго да дасканаласці. Ваш голос всегда будет в моем сердце. Голосуйте за номер один. Шансы Брестской области увидеть своего представника в финале детского Евробачения на Мальте в этом году, как никогда, высокие. Поэтому гоноримся и голосуем сегодня вечером за наши номер один, номер два и номер семь. Кристина Масюк, Александр Воронин, Александр Севицкий, областные новины Брест.